Привет. Привет. Как дела? Нормально. С какого города? С Херсонской области. Понятно. А ты откуда? Я с Сибири. Сибири. Да. Часто выходят люди с Сибири общаться. Ну, с вами скучно. Вы не чувствуете войны, боевых действий. Вам все равно. А вот с Белгорода люди страдают. С Курска, с Москвы, с Кубани. Ух, да. Плачут, страдают, ноют. Да везде люди страдают, где война идет. Так в Новосибирске же не идет, поэтому тебе все равно. Да почему все равно? Не все равно? Нет, конечно. Ну, большинство вот в Сибири люди говорят, да, все равно. Говорят, у нас ну, все так. хорошо, мы, у нас все хорошо, ну, да. мы не чувствуем на себе, цены не растут, мы уже привыкли к санкциям, наоборот, лучше стало. Смотрите, что? Ну, я не знаю, это неправильно. Война – это плохо, люди погибают. Для чего? Когда, ну, 21 век, можно же как-то дипломатическими путями все это решить, договориться. Я тоже не понимаю, зачем. Ну вот сейчас Трамп хочет встретиться с Путиным. Ну, Трамп, вы же понимаете, он, он бизнесмен. Он будет все равно действовать только в рамках интереса своей страны. Ну, И ему интересно нет. закончить эту войну, чтобы получить Нобелевскую премию. Нобелевскую премию? Угу. Премию мира. Пускай. Ну да. Ну, пускай у него такая. Если у него получится это сделать, так пускай. Не знаю, дай бог, конечно. Дай бог. Ну, я думаю, что Путин не согласится. У Трампа просто условия встретиться и, ну, говорить уже об окончании войны, но при условии, что Путин согласится с Зеленским тоже встретиться. Я думаю, что Путин не так захочет. Путин вроде согласен встретиться с Зеленским. Не, он, он, смотрите, он Путин говорил: как: Мы согласны закончить войну, но есть условия. Правильно? Он так говорит. Он, он не говорит все, сейчас заканчиваем. Мы больше воевать не хотим. Ну, ну, видите, он ссылается на то, что в Украине нелегитимный президент уже. Что, ну, да это не ему решать, же... это не президент России решает. У нас легитимный президент или нет? Не, ну понятно. Мы ну, же не можем решать, мы же не можем решать за вас, что у вас нелегитимный президент. Хотя на это тоже есть свои основания. Конечно. Ну. Согласен. Поэтому это не Путину решать. Легитимный, это народ Украины решает. Народ Украины 70, 76%, да, по-моему, выбрала президента Зеленского. Ну да. Ну да, ну да. Понятно. А так вы повседневной жизни чем занимаетесь? Волонтерю. А ты как думаешь, как вообще, как закончится эта война? Для России чем это закончится? Для России? Привет. Да. Не знаю, для России это закончится плохими отношениями с Украиной. И все. Я не знаю. Ну а что Что для России? Что России может быть? Ну, санкции будут дальше работать. Сотрудничество да. с Россией будет... А вып... ну, вот первый раз санкции вели что на что это повлияло? Ни на что. А, а почему это? у вас сейчас бензин? А, бензин? А какой? 95. 95 Ну, рублей 60. <с <с Он за, за, последнюю неделю подорожал очень. Подорожалось? Угу, рекорд. Ну, может. Рекорд. Может быть. Что рекорд? Рекордное подорожание бензина у вас за последнюю неделю. Да. И сколько сейчас он стоит? По-моему, 70 с чем-то. Сейчас я скажу, если хочешь. Да нет, 70 нет. Почему Отлично. ты говоришь нет? Почему ты говоришь нет? Нет. Да, смотри. Тем временем цены на бензин четвертый день подряд бьют исторический рекорд. 95-й на Петербургской бирже сегодня стоил 79 576 рублей за тонну. То есть, следовательно, за литр. Вчера он стоил 78 тысяч. А -а -а. Понятно. Индия сегодня прекратила принимать российскую нефть. Индийские НПЗ прекратили принимать российскую нефть на переработку. Серьезно? Ну, я не Что знаю, наверное, не они будут вот сейчас делегации делегация Индии приехала в Россию, что-то будет решать, придумывать. Потому что Трамп поднял же один раз тарифы для Индии на 25%, потом второй раз, которые войдут в силу с 21 числа. То есть у Индии есть время до 21 числа что-то порешать. Жалко. А я знал, что Индия не согласится и ведут. И за счет этого этот биткоин поднимется. Биткоин, не знаю, от чего он поднимается. От политики. Ну, не знаю. У тебя есть биткоины? Ну так, немного. Понятно. А у тебя есть знакомые или друзья, которые пошли воевать? Конечно. Да. А, а? вот кто, кто умер или там поранили сильно. Ноги и руки потеряны, Есть такие у тебя знакомые? Которые умерли, есть. А ты говоришь, на вас ничего не влияет. Война влияет, санкции тоже влияют. У вас с недавних Нет. пор засекретили состояние экономики. Росстат засекретил состояние экономики РФ. Некоторые детали засекречены. А, а что тут секретить? Я еще в школе учился. Нам учительница по географии говорила. 95% бюджета России в Москве, а остальные 5% по всей России гуляют. Да нет, это же вы за счет бюджета воюете, за счет бюджета живете, за счет бюджета это все у вас есть, пока люди существуют и живут. Вы пытались да. всякими ну, возможными да, способами кажется. поддерживать состояние экономики так, чтобы население не почувствовало санкции, войны и так дальше. А сейчас это там чем дальше, тем хуже будет это скрывать. Ну, Тем не менее, у нас каждый выбирает сам пойти ему воевать или нет. Каждый выбирает довести народ до такого состояния, что человек не может заработать денег, выплатить кредит или ипотеку, и потом у него не находится другого варианта, кроме как идти убивать людей. Наемники ну, со своей кредит? же страны. Россия нанимает ну, как... наемников в своей же стране. Ну... Украина нанимают наемников. В Украине мобилизация. Им... В Украине мобилизация. Не мобилизация. Да. А, если, а если к нам вступают в ряды иностранцы, то это да, это по их желанию, они на нашей стороне воюют, получают деньги. Отключи все. Что то и солнышко пришло? Здравствуйте. Привет. Откуда будете? Я из Украины, Херсонская область. А ты откуда? Я с Харькова. Области смысл. А сейчас где? под Сватом, Как я тебе скажу? Ну как? Подожди, пиши, что ты в Ростове. В каком Ростове? Ну, пиши, что ты на России. Ростовскую область. Не может быть такого. А украинскую спилкуешься? Спилкуюся. А ну давай, докажи, что давай. украинец. Бо не умеет украинскую говорить. Ну давайте. Давай, ти зараз під... Давай, ти військовий? Ні, я не військовий. Ні? Я фермер. А, ти фермер? Я зрозумів. А що а эти не можуть спілкуватися українською мовою? Можуть, в них ще лепа крива. І ну, що, так? Не можуть вимовляти нормально українські слова. У них щелепа крива. Аргумент серйозний. Ну а ти що не чув? брехати, що вони І говорять українською. Откуда ж я знав? Ну, ти в чотириці не, не попадались тобі такі брехливі? Цікаво, чому тебе пише, що Ростов? Та я ж откуда знаю? Що мені? Ну, пише, що напише Брест, Київ, так що мені тепер робити? Ну просто цікаво, чому так. Що мені тепер? А ти там... цигарки там... куриш? Цигарки а... куриш зараз. Цигарки. На ганку сидиш цигарки куриш. Ні, не на ганку. А, Колевіранду. А... а покажи пачку цигарок. А переверни. Так а чого немає такого? А чого немає такого? Підписів. Кого Підпис. він в нього Таке не курю, це ж пластмаса. Ні, так на любих цигарках. На любих цигарках картинки попередження про те, що це небезпечно, і українською мовою написано. Про... А я ж откуди знаю? Ну, я ж вам показав. Що куріння шкідливе? Ні, тут не написано. Чорна пачка. <с> нас такі продаються. В Україні такі продаються без надписів. У нас є закон. У на... нас затверджено законом, що треба на пачках писати надпис, що це небезпечно. У тебе пляшечка з водичкою є, коли тебе якась моршинська чи щось таке? Пляшечки нема, я не п'ю пиво. Є пиво, будилочка. Ану. Ага. Переверни. Куди? Там, <світ> ну, там, там, де написано опис, опис, опис. Склад і так далі, скільки алкоголю там. Я не знаю, я не купаюсь. Я не знаю, я не купаюсь. О, -о пивзавод Полтавский Хмельный двор. Все. Я просто Такое пиво не бачила. <пиш> Западная Зоря, 1974 год. Пиво называете? завод? Завод. гусь? Угу. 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 Ну що, я вам показал жатецький гусь. Что вам ще показати? <гусев> <Гусь>? Ну добре <регули> тоді, а як тебе <регули> Юрко. Юрко, слава Украине, я пішла далі. Далі. <регули> ну, О, а я ж такая, не, тут я ж не нацист. Тобто? Тобто? Ну, тобто Тобто не нацист. А як це? Що це? Слава Україні, це нацист? Це нацист? Ну, звісно. Як це, звідки ти взяв таке? Ну, взяв, родився я так. Що Що зробити? Я що должен під твою дудку, так? Що? Ні, що так, так всі українці і всі в світі кажуть слава Україні. То все, ці всі, люди, ну, ці, всі це... нацисти? Один ти не нацист? Ні, я нормальний, Я нормальний. не Та певно ти зрадник. Ні, ні. У... Зрадник Ростові, я ж кажу, у нас на сигарках нічого не написано, якесь пиво, блядь, чи фоточне, я такого ніколи не бачила в магазині. Не бачила в магазині. Покажи прапор, який в тебе висить ззаді. Пив... Покажи прапор, який в тебе ззаді висить. Який в мене прапор висить у мене нема прапора. Позаду поверни камеру, коли ти мені пиво показував. Не-не, назад, в ту сторону. Назад, в Какие пропармы С российский. С российский. С российский. С лечить С надо. Путин. Нет, конечно. О а чем? президент России. Так России. Так С украинцев. У вас С Ну так. Мене вбиває? Ну, ти зрадник. ти поки будеш служити йому, він тебе не буде вбивати, а так ти м'ясо, звичайне. звичайне. Ви, ви ж сектант, розумієте? Ви сектанти. Чому Спашу. я не сектант? Я, я е, стверджую не просто свою думку, я основую її на праві і на закону. Всі ребята адекватні. Що з вами там не так? Які ребята? Ну там? Які ребят? Обичні хлопці, хлопці. Та ти зрадник Юрко, ти зазвичайний зрадник, бляха муха, Боже, яке це приниження. Приниження? Ну, ні, прошу, балак, І мені. каже, я не в Ростові. <різь> каже, я я не не в В Ростові. Ростові, <різь> знаю, Де це. В чому там що ви А Покажи покажи дах свого будинку. Який дах? Це, блядь, тут веранда. Дах, <різь> дах, вище телефон підніме, вище покажи. Все показує. Там прапор висить. Там російський прапор висить задіння. нього. Прапор висить задіння. Ну, Полючіться, мені кажеться. Там ззаді російський прапор, бачили? бачили. він баякнув прапор було видно. Звичайний зрадник, якщо хтось його впізнав, то робіть скріни і нехай прилетить. До Ростова долітають, до речі, наші комарики. Комарики, що то мене. Комарики дзюбрики. І буде надпись Слава Україні! Це ти і лічіться, як нам, як це? ти? Як, от скажи, як можна. Та ти хоча б сміливості набрався да вже чесний був би. Тебе навіть. От ти просто манкурт. Ні, ну Зрадник не манкурт. Він ще не називає себе кадром. Ти просто настільки принижуєшся і своєю брехнею, оцією, ти настільки Ти так виглядаєш боягузливо, так, якесь таке. Якось так гидко. Я зустрічаю українців, які перейшли на сторону расистів. Часто зустрічаються тут в Ролеці. Вони такі модні, всі розказують за Путіна, а цей кричить, типу, я в Україні, доказує, що він в Україні. Мікрофон не виключай. Що Ти, ти спілкуюся, спілкуйся. В, в тебе телефон, коли я розмовляю, я чую своє ехо, тому я вимушена, коли я говорю, виключати звук. Коли я зак... закінчую говорити, я включаю. включаю. Можеш казати, що ти О, хотів сказати? Як ти докотився до такого життя ганебного, якщо це життям взагалі можна назвати? Можна назвати. Як можна зрадити свою країну перейти на сторону вбивців окупантів? Я до такого, біж, О, зізнався. Да? Це ж тобі не язиком, зізнався, так? Да? Що зізнався? Що ти зрадник? Сиди. Ти що? Перестань матюкатися. Чого ти матюкаєшся, чого, мат чого ти гориш? Не матюкайся, перестань матюкатися. Коли тобі задають питання, в чому це є? В тому, що тебе прапор над головешкою висить рашистський. В чому це є? Його. Та знай... да, всіх знайдуть, звичайно. Це... Вони думають, що якщо до цього часу з ними нічого не сталося, вони в безпеці. Вони, вони не. ні. Ні ні. Люденька, всіх знайдуть.